ребята, я не артист, я как бы просто кондитер. Я привык, в принципе, допустим, те мастер-классы, на которых я был, там оно как бы, мы размещались на кухне все, там ну, большая кухня, и там на кухне мы все уже вместе, как бы уже на практически, ну, как бы, нам мастер, нам проводил мастер-класс чемпион кондитерского искусства в мире, Патрик Козла есть такой, вот. и он показывал нам, разные вещи, как делать. Конечно, человек 30 лет проработал кондитером, французом, ну, пилотаж высокий. Я вам скажу, что, в принципе, профессия а кондитер – это ну, просто обалденная профессия, потому что на Украине она развита в какой-то степени. Но если взять, допустим, мировой уровень, то в Украине мы только-только-только Украина входит. Потому что, если я хорошо помню, то в 2002 году только был идет мастер-класс, не мастер-класс, а чемпионат, чемпионат мира по кондитерскому искусству. И он каждый год или каждые два года проходит. То в Лионе, то там в Франции. И там а, у нас а, значит, в 2009 году а, первый раз в истории а, третье место заняла Украинка Алла Белоусова, она с вот. Мы она были на мастер-классе, она показывала, как что Украина уже вошла, так сказать, уже, потому что всегда Франция первое место, Япония тогда заняла второе, и третье место заняла Украина. Так что кондитера, конкретно французские кондитера, они видят огромный потенциал. И, допустим, в Франции принято, что, допустим, в основном все парни кондитера, парни, мужчины. И когда мы собрались на мастер-класс, и было огромное количество девушек, сам Патрик, он растерялся, говорит, ну я не привык видеть такое количество дел, так как мы что в Франции, у нас все, ну, парни кондитера. Ну считают это как, ну, мужское, мужскую как бы профессию. Так, ну, что характерно для, для французской кухни? Это то, что э, ну, все знают, что у француза есть особо, ну, особенно выраженный такой яркий минимализм. У них, пускай немного, но то, что есть у них, э, оно небольшое и очень вкусное. Французы очень э, очень любят натуральную кухню. Допустим, э, заместь ванильные палочки, э, замес, э, ванильного сахара, они используют ванильную палочку. Просто э, Ванильный сахар стоит 60 копеек, а ванильная палочка 25 гривен штучек. И мы когда были на мастер-классах, то обильно использовали ну, ванильную палочку, там 4-5 штук, вот, чтобы ну, приготовить той или, тот или иной крем, потому что ну, оно того требовало. Конечно, крема, когда оно, допустим, на растительных сливках, на натуральном масле и на ну, прочих ингредиентах, они в корне отличаются от вкусовых качеств, допустим, которые мы привыкли конкретно. А, особенная специфика это пускай, пускай немного, но пускай оно будет вкусно. Потому что э, ну, напрочь отсутствует понятие, что оно должно просто быть сладкое и все. То есть там обязательно должно быть вкусно. То есть если оно вкусное, ты красиво украсил, это не считается. Вот. Поэтому мы сейчас э, хочу приготовить... Мы сейчас будем готовить шоколадный мусс. Шоколадный мусс у нас, э, э, как бы, так сказать, особенного приготовления. Почему? Потому что э, в состав его входят желточки, э, сахар, шоколад и есть сливки. Ну, обычно мы привыкли шоколадный мусс видеть это просто, допустим, сливки с какао, да, либо там сливки с шоколадом, либо, ну, еще что-то. И добавляем желатина, чтобы оно просто вытянулось. Но здесь не используется ну, ни желатин, ни агар-агар. 5 -агар. да. да, Потом шоколад охлаждается до 29 28 градусов. И после поднимается до 32 градусов. 32-33. это рабочий, и это рабочий градус для шоколада. Потому что если вы конфеты зальете вот в такую форму, это называется поликарбонатная форма, и, вот, э, в основном производстве в ресторанном э, бизнесе используют в основном такие э, формы. Если вы зальете сюда 35-38 градусов, вы потом отсюда просто не выйдете. Вы будете стучать, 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 и они там останутся. Либо вот это получается, ну как крышечки поотпадают, но сами конфеты у вас не выйдут. thank oh.